Продолжаю заниматься кастомом своей клавиатуры, которая недавно приехала из Китая. У этой клавиатуры есть проблема с подъемом. Нет регулировочного механизма для того, чтобы приподнять ее чуть выше для более удобной печати. Загуглил я данный вопрос в интернете и получил такой ответ. На Озоне братья-китайцы продают подставки для ноутбуков. В таком состоянии она добавляет плюс сантиметр по высоте. Можно, конечно, разложить, но это уже история не про клавиатуру. Клеятся они на двухсторонний скотч вниз клавиатуры, и наш подъем становится идеальным. Как-то так.